То, что происходит сейчас в Дебальцево, это ну, практически дословное повторение э, того, что происходило в Иловайске. И все те же самые персонажи, которые не понесли ответственность ни за сбитый самолет с нашими десантниками в Луганске, ни за Иловайскую трагедию, все они сейчас э, командуют в Дебальцево. И качество э, этих команд осталось все то же самое. По-прежнему спецназ используется как пехота. По-прежнему у врага перевес в бронетехнике, хотя в Украине железа этого достаточно. По-прежнему даются команды: стой там, иди сюда, таскать. Игнорируется вся вертикаль, которая должна работать очень четко в это время. Опять господин Муженко лично руководит за всех. Знаете. Вот эти секунды когда надо принимать решение, надо либо э, организовывать поддержку не знаю там встречный прорыв усиление бронетехникой, э, либо если мы не способны это делать выводить из этого котла ребят, потому что там сегодня уже не сотни, а тысячи наших воинов и, и их семьи их родные, вся страна ждет принятия решения. Это то, что нужно делать в эти минуты и секунды. А если э, оттолкнуться от того, что господин Чалый сказал в сюжете о том, что ну, вот будет, будут какие-то новые решения, если он имел в виду Минск-3, то это, ну, извините, уже от Минска раз, два, три уже просто тошнит.